Привет всем. Играем в Кэт, и у меня тут очень смешной раунд получился. Снова переигрываю его, потому что очень смешной. Видите, у меня все время совсем поднимает, и уже мы сблизимся. И он меня переворачивает просто. Очень смешно. Болячо. Мне тоже больно. Почему ты мне не позволяешь появляться в кадр? Так.